Уважаемые одесситы, запомните этот день, это исторический день, когда в Одессе Народная Рада заявила о себе как, как о реальной силе и альтернативе действующей власти. Янукович и его банда, его бандитский режим, который более трех лет уничтожал наш народ, грабил одесситов грабил предпринимателей Одесской области. Сегодня отчисляются, отчитываются последние дни и последние часы существования этой банды в Одессе. Слава Украине! Здоровья! Слава одесситам! Мы вышли сюда, потому что наша сила это не наши кулаки, хотя они тоже есть у нас. Наша сила в нашем сердце. Наша сила в нашей свободе. И поэтому Янукович трепещет от страха. Потому что он боится своего собственного народа. Народа свободолюбивого и сильного. Он боится вас. Он боится одесситов. Потому что одесситы однажды освободили свой город от фашистов. И они освободят Одессу от банды Януковича. Так или нет? Да! Мы сделаем это вместе. Но мы сделаем это мирным путем. Янукович и его бандиты в Одессе боятся мирного протеста. Они боятся простых одесситов. Они боятся нас с вами. И мы доведем наше общее дело до конца. До нашей общей победы. Янукович обогрел свои руки кровью. Янукович убивал наших детей. Янукович убивал наших братьев и сестер. И он думал, что ему удастся поселить страх в наших сердцах. Мы боимся его! Нет! Мы не боимся его! Потому что мы сильный украинский народ. Мы богаты сильным одесским духом. И мы любим свободу. И мы с вами победим! Слава Украине!